Здравствуйте. Вот так вот в беседке вашей будет выглядеть камин, только не во всю стену шириной, а только колонна такая вокруг камина. Это экспериментальный камин, первый, наверное. Здесь уже он несколько лет стоит, пользуется им хозяин. Я специально приехал снять видео, чтобы показать, как это будет и как, в принципе, есть в данном случае. Единственное, что здесь печка идет с дымоходом через крышу, но у нас в беседках будет выход с задней стенки, чтобы не делать отверстия в беседке. Вот. Сейчас мы будем растапливать, жарить шашлыки. В следующих отрывках я вам все покажу. Вот у нас топится камин, и явно видно, что весь дым хорошо уходит в трубу. То есть в беседке дыма в принципе не должно быть. Да, конечно, верх немножко со временем закоптился, но я скажу, что этому камину уже 3 года и активно им пользуются. Самое главное, вот смотришь, когда грили рекламируют, там всегда все улыбаются. Значит, надо быть всегда счастливые, да. Всегда дети подбегают, улыбаются. То есть не грязные, чумазые с соплями, да, а все-таки, как реклама майонеза, да, никогда там никакая жирная бабка, прыщавая, не намазывает майонез на булки, да. Всегда счастливая семья, всегда все хорошо. Особенность в этом мангале: можно жарить шашлыки, и огонь горит, как бы боковой охват получается, и угли. То есть на мангале просто так не сделаешь. Ну, мешай, как ты мешаешь. Я просто видео снимаю. Ну вот и подошел вечер к концу. Просидели мы, вы не поверите, часов, наверное, 5. Вот на этих сидушках раза 4 или 5 пожарили шашлыки. Кто пил, тот немножко выпил. Кто-то квас, кто-то алкоголь. В общем, время провели классно. Я сам не ожидал, что это, на самом деле, у мангала можно так хорошо провести время. В общем, надеюсь, эта беседка в будущем приживется. Хочу сделать даже такую себе на даче, но немножко попозже. Спасибо за внимание. С вами был Дмитрий Глушаков.